На ремонте мясорубка Мулинекс. Итак, включаем. Вот таким образом она работает. Итак, разбираем мы мясорубку. Под подозрением редуктор. Поэтому смотрим мотор. Мотор в нормальном состоянии. Вот он, моторчик. Он со стороны щеток втулка, со стороны редуктора подшипник. Люфтов нет, посторонних звуков тоже. Я его не запускал, но я уверен, что с мотором все ок. Итак, мы, конечно же, можем завести эту машину. Послушаем, да, как он будет работать, мотор. Так, надо. Пожалуй, сделаем вот так. Сейчас включим. Все же давайте проверим. Так. Да, отлично. На мотор нареканий нет. Все. Так, идем дальше. Редуктор. Значит, что нужно смотреть в редукторе? В редукторе нужно смотреть шестеренки. И вот если мы обратим внимание вот на эту шестеренку, то, я думаю, на камеру видно, съела зубы на шестерне. Вот. Выводы какие мы можем сделать? Замена шестеренки и смазка редуктора. Смазывать редуктор нужно силиконом. Пластическая смазка. Вот. Стоит недешево. Там смотреть не на что. Цены приличные. Солидол здесь это такое, ребят. Это вариант не вариант. Понятное дело, нужно почистить. Стружка тут пластик. Но остальные шестеренки, если мы обратим внимание на зубья. Так, вопросов нет. В общем-то, и большая тоже. Большая шестерня. Большая. Не лопнувшая нигде, зубы целые. Вот такая история. Замена шестерни. Именно шестерня издает посторонний звук. Все. Ищем шестеренку.